Всем привет, уважаемые подписчики и гости моего канала. Этот год отличился очень богатым урожаем черешни. Кто смотрел мое предыдущее видео, знает, сколько мы собрали черешни. В этом видео я хочу поделиться своим рецептом приготовления черешни без косточек в собственном соку. Черешня в собственном соку является одним из лучших способов консервирования на зиму. Этот изысканный десерт, который понравится всей семье. Способ приготовления несложный и не требует длительной тепловой обработки, поэтому вкус и аромат ягоды остаются практически неизменными. Для начала нам нужно будет хорошо промыть черешню и очистить от плодоножки. Черешню мы промыли, удалили плодоножки. Черешня у нас, как можете видеть, вся целая, отборная. Теперь приступим к очистке косточек. Косточки можно удалять различными способами. Сейчас я вам покажу 3 способа. Первый способ – это удаление косточек вот таким приспособлением, вишнечистка. Я думаю, все помнят и знают. Это еще со времен СССР. Она мне досталась от моей мамы. Вот. Это легкий способ очень. Вставляем ягоду вот сюда. Таким способом. Она у меня очень крупная. Вот. И надавливаем на вот этот вот наконечник. Вот. Косточка у нас выпала. Косточка выпала легко, но минус этого приспособления то, что дно ягоды у нас будет с проколом. Второй способ. Он тоже очень легкий. Это способ удаления косточки дамской шпилькой, обычной дамской шпилькой. Пронизываем вот так вот. И вот косточка. В этом случае дно ягоды у нас целое. И только ягода повреждается вот в одном месте. Еще один способ удаления косточки – это удаление булавкой. Обычная булавка. Вот. Обычной булавкой мы ее вот так вот продеваем. Зацепили косточку и вынули. Вот и все. У каждой хозяйки, я думаю, что свой метод удаления косточек. Для меня лично как бы удобен вот этот вариант больше. Во-первых, быстро очень получается, и при этом дно ягоды всегда остается целым. А при варке вы позже можете увидеть, ягода остается абсолютно целой, не разваливается. Ну и, во-первых, и вид красивый, и приятно при употреблении. Целенькая, плотненькая ягода. Косточки мы уже удалили. Теперь добавим сахар. Сахар мы добавляем из расчета на 1 килограмм ягод 2 столовые ложки. У меня здесь 5 килограмм, значит мы добавляем 10 столовых ложек сахара. И всыпаем 1 пакетик ванилина. Ставим на газ. Газ у нас должен быть средний.
Сок уже у нас выделился во время удаления косточек. Оставляем до закипания. Тем временем ставим банку стерилизоваться, чтобы у нас было все готово, и крышки. Сахар у нас уже практически полностью растворился. Ягода выделила очень много сока. Сейчас я покажу вам. Это все натуральный сок. Слегка помешаем. Слегка. При этом используем силиконовую или деревянную лопаточку, чтобы не повредить нашу ягоду. Все. И оставляем до закипания. У нас все готово. Черешня уже начинает закипать. Мы ее не провариваем. Как только закипает, берем банку и набираем. Ставим одну стерилизованную крышку, которую мы предварительно прокипятили, и закатываем ключом. Все, банка закрыта. У нас все готово. И так каждую баночку. Берем следующую баночку стерильную, набираем черешню. Все. Баночка готова. Из этого количества черешни на выходе у меня получилось 6 баночек по 0,7 и 2 баночки по 0,5 литров. Черешню в собственном соку можно есть как самостоятельный десерт или добавлять к творогу, к сырникам, блинам, оладьям. Кроме того, ягода без сиропа – это отличная начинка для домашней выпечки, пирогов, пирожков, булочек, тортов, пирожных. Попробуйте приготовить по моему рецепту, и я уверена, что вам очень понравится.